Здравствуйте, дорогие друзья. У микрофона Петр Мамонов. 54-й выпуск передачи «Золотая полка». Сегодня хочу почитать вам свои стихи из сборника «Новый день». Итак, начинаем. Вечно зеленая любовь. Недолог скучный бег времен, тяжелый вздох осин недолог, недолгий век мой озарен свечением пушистых елок. Вечно зеленая сестра всегда со мной, зимой и летом. Бросаю хвою в жуть костра, и виноват, наверное, в этом. Меня интересует все, и запах дыма после бани, и запотевшее окно, и крошка хлебная в кармане, стакан, забытый на столе, с заботой заткнутая тряпка, и сковородка, и в золе, как в пепле, серая лопатка. Сначала ничего, потом, как будто дымка, край неба потемнел, и солнце половинка. А дальше больше, вся вдруг покраснела плоскость, сиреневый туман и светлая полоска. Синие туманы, мокрые кусты, бадминтон, валаны. Видимо, я разговаривать не научусь никогда. Будут меня отоваривать товарные поезда. Будут меня отшелушивать лязги стальные их. Проще, чище и лучше станет тогда мой стих. Будут смеяться товарищи, встанут и быстро уйдут. Буду больной, как раньше я, и чудеса пройдут. Дороги мои, дороги, зачем меня маните вы? Отлогие спуски, отлоги, крутые холмы, крутые. Не надо выкидывать мусор на обочины наших дорог. Обидятся ягоды-бусы, заплачут и елки, и мох. Грибы задрожат мелкой дрожью, и ночью во тьме в попыхах уйдут от нас лисы и волки, и в чащах поселится страх. Клавиши машинки, кнопки, скрепки и резинки, ластики и пластилин. Я опять сижу один. Черенки, обломки, крошки, ножки, гнутые у табуретки. На ступенях две конфетки. Где-то море, океан, а у нас леса, туман. Где-то шумная столица, а у нас вода струится на холме из родника, и блестит внизу река. Как же дома хорошо, лучше не придумать. А совсем не так давно, кто бы мог подумать, сколотил себе кровать и для книжек полку. Утром не спешу вставать, сквозь окошко щелку. Вижу белый-белый свет солнечных затмений. Как же дома хорошо, и других нет мнений. Жили мы недаром, скажем мы татарам. Зря не пели песни христиане с Пресни. Милые узбеки, доллар, он не наш. Наши чебуреки и сырой лаваш. Страна чудес, мой Крым прекрасный, капуста во дворах портвейн и карадак, где змей зубастый живет во впадине своей. Закрыт давно завод консервный, и вкус тех вкусностей забыт, но, как и прежде, мерный, верный прибой вскипает и шуршит. Кораблик. Нет, появился, и серая лодка снова обратно по морю поплыл.
остановился по самой середке, якорь спустил и недвижно застыл. Пансионат. Вот он туман, и Чехов бродит, и море пропадает и молчит. Я все такой, и не такой я вроде, а музыка играет и кричит. Около моря. Женщины в купальниках стоят и куда-то одинаково глядят. Зимнее утро. Трудно мне сказать, что хорошо, что плохо. Я раздумал. Тяжело проснулся, охал-охал, и за хлебом ехать передумал. А потом ходил и размышлял, как я жил и почему болею. А сырой холодный ветер взял и натряс мне снега заворот на шею. Вздрогнул я и как-то встрепенулся, и с надеждой вышел за ворота. Встал, слегка поежился, очнулся и внезапно понял. Меня видит кто-то. Сколько дней я сидел на ветру и смотрел на разливы реки. Сосчитать эти дни не могу, своей памяти вопреки. Это было вчера или давно, это вечность прошла или миг. Опрокинулось небо окно, карусель наверху или крик. Я день прожил не зря, если я жил для тебя, а если я жил для себя, то тоже прожил не зря. Веревки витые, тонкие, глубокого неба дно, жести кусочки звонкие и на траве пятно. Стою, смотрю, и ноги свои не узнаю, куда они ходили, зачем в них ноготь рос. Евгений Онегин. Кто же знал, что все это получится из нелепого и маленького случая? Стихи, как цепкой розы куст, и цвет их густ, и звук их пуст, и смысл их тих. Я, как ребенок, завистью объят, стою в луче на галычьем ветру. Я, как дитя, рожден и снова взят, и, не успев пожить, умру. Вот вышел вновь, и прав, и виноват. Стою в траве, да я и сам трава. Я, как ребенок, завистью объят. Не знаю, доживу ли до утра. По любому поводу пишутся стихи, слезы или проводы, или печаль широкая, или облако, или обиваю пороги, или просто устал, или опять плач и готов всех любить и обнять, в первую очередь своих котов. Мгновенно менялась погода, то солнце, то тучки опять, на пляже немного народа осталось лежать загорать, а море все так же плескалось, и гладили волны песок. От туч ничего не осталось, от солнца остался кусок. Подсолнечное масло, соль, спички, и напрасно вчерашний прожит день, и будущая лень осенним сном тревожит, горит костер и тожит потрескиванием досок жизнь из цветных полосок. Большая рыба черным телом вильнула, в сторону ушла, и каждый занят своим делом, а впереди на всех зима, на всех одна, и скупо, просто, там, на перилах, на крыльце, висит постиранная простынь, похожая на букву «Ц». Чисто глазу пустота, море, небо, красота. Камни, галька, валуны, брошены лежат штаны, птичка серая на пляже, а внутри все тише, глаже, вдалеке лесистый мыс, все имеет
вес и смысл. Пусть хоть бы что мне говорят, пусть дождик моросит подряд, селедка пусть и пусть конфета, и бег трусцой, и эстафета, и телевизор, и вино, и крик жены, и все равно не отпускает эта боль. Пускай живу я жизни вдоль. Сегодня дал себе зарок ни разу, только поперек. Вот уже рассвет. Выпить или нет? В небе облака. Подожду пока. Никакого нет усладу с этой птичьей трескотней. По всему большому саду носится народ лесной. Кто-то щепки подбирает, кто-то тащит червяка, кто-то просто так летает. Все нужны. Наверняка. Жизнь в городе Каргополе едва ли нам знакомая, зато про жизнь в Москве прекрасно знают все. Спасибо вам, дорогие друзья. Это был Петр Мамонов, «Золотая полка», номер 54. До будущих встреч, до свидания. Осень, скоро зима. Желаю всем любоваться каждым погожим днем, да и непогожим тоже. Всего вам доброго. Пока. Всем привет.